Аня, по традиции, пока после игры свежие эмоции, прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний матч. Ну, как и ожидалось, была тяжелая игра, так и ожидалось, это было планировано. По большому счету, мы провалили первые две четверти, потому что мы разрешили просто делать Крымову Рогу в своем зале, особенно все, что они хотели. Мы хотели выиграть игру нападением не получилось, почти ничья было. В втором, третьей четверти собрались, начали играть от защиты, и все получилось. А, к сожалению, это продолжалось недолго. Кривой а, Рок совершил хороший камбэк, догнал нас, и последние эти минуты уже, когда были качели, там уже была чисто мужская игра, у кого крепче нервы, и в каком смысле, может быть, и удача повезет мне, да. Ну, получилось так, как получилось, да, и, ну, эту игру мы проиграли, ну. Главное, что понять сейчас команде, кто из нас есть, скажем так, иногда, скажем так, иногда лучше надо получить по зубам и стать. Сейчас посмотрим, кто из нас это может сделать, кто нет. Да, у нас был очень тяжелый график, конечно, это относится всем командам, да. Ну, будем, излечь, будем стараться извлечь из этого этих поражений и а что? что больше сказать? Спасибо. Виталий, по традиции пока свежие эмоции. Прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний матч. Ну, эмоции, конечно, у нас сумасшедшие. Выиграли у вот такой сильной команды, как Будивельник. Одно очко на последней секунде, можно считать, все решилось. Ну, конечно, нам помогло в этом, что мы, по-моему, вы... я не смотрел статистику, по-моему, подбор выиграли. Это было видно по игре, но мы снимали там мячи больше, чем они. И э, защитились очень так во второй половине. Там. В первой половине, если мы пропустили там 40 с чем-то, во второй намного меньше пропустили и Конечно. Удачи сегодня Это улыбнулась, помогло. пускай улыбается дальше. Конечно, впереди у нас сложный выезд. Донецк, Мариуполь. Мариуполь-Донецк получается. Это важная победа перед таким выездом. Спасибо. Карлис, в первую очередь с победой поздравим и пока свежие эмоции. Прокомментируйте матч, пожалуйста. Как бы держались, старались держаться все 40 минут плану игры. И э, игроки старались выполнять планы и, и играли с большой отдачей и энергией. Э, но, конечно, про, играя против такой команды, как будивельник, которая хорошо подготовлена, да, имеет хороших тренеров и игроков, э, где-то третьей четверти мы немножко потеряли инициативу и ритм игры, и э, Будивильник э, сразу это использовал. Но спасибо моим игрокам, которые как бы не растерялись в, этом, в этой ситуации, в этом моменте, но продолжали работать. И как бы у нас была эта, это ситуация, когда мы могли решить игру одним роском. И Флор, Флоренс распределился правильно с мячом, принял правильное решение. И как бы, я думаю, заслуженно выиграли эту как бы нелегкую игру. Победа сегодня улыбнулась. Удача сегодня нам улыбнулась. Два тяжелых выезда будет впереди Да, конечно, лига очень тяжелая. И каждая игра важная и по турнирной таблице, само собой. И каждый противник, который в данный момент таблицы находится наверху или, или внизу, очень опасен. Да. Но, конечно, такие суперклубы лиги, как Донецкий и Азалмаш, Конечно, все-таки особые в этой лиге. Спасибо. Спасибо. По традиции пока свежие эмоции после матча. Прокомментируйте, пожалуйста. Что тут комментировать? Поздравить. Кривой урок, можно с хорошей игрой. Не сдались. Мы уже ушли вперед, вроде бы уже уже начали уходить, уходить. И они собрались, доиграли до конца и выиграли концовку. Видно, что в команде у нас недопонимание, что мы не можем концовки играть. Уже много игр. Вроде бы все нормально, имеем уже игру в своих руках, но надо играть до конца, ломать, а мы расслабляемся и даем сопернику нас догнать, и потом начинаются качели, где, где у нас не получается в конце сыграть. Поздравляю Крюверу. Спасибо.